Всем привет! Я Сергей, и у меня в гостях. Давно меня просили снять ролик про камин из талькомагнезита. Вот, все не получалось, все руки не доходили, не было времени. Сейчас наконец собрался. Вот перед вами камин. Он как раз из талькомагнезита, и мы сейчас о нем поговорим. Что из себя представляет такого рода камин? Это чугунная топка, как правило, с стеклянной дверцей, обложенная плитами из породы талькомагнезит. Талькомагнезит – прекрасный природный материал магматического происхождения. Чем его отличие? Не отличие, а особенности. Особенность в том, что он очень быстро нагревается и очень долго остывает. У него огромная теплоемкость. То есть вот этот камин нагретый может держать тепло порядка 4-5 часов. Хотя, обратите внимание, он весь сложен из плитки вот такой толщины. Каждая такая плитка весит примерно около 20 килограмм. Материал очень тяжелый. Но в то же время получается, что весь этот камин весит где-то около 700, наверное, килограмм, что очень хорошо, когда у вас перекрытие не рассчитано было изначально на установку камина. Как, в принципе, произошло у нас, мы, строя дом, немножко не рассчитали перекрытие и не смогли в дальнейшем поставить камин классический, который весит несколько тонн. А этот камин очень хорошо вписался. Большой плюс этого камина, вернее, конструкция такого рода каминов, в том, что собрать его может один человек и достаточно быстро. У нас на это ушло минут 40, когда нам его привезли. И вот с тех пор его даже и не перебирали, прекрасно себе стоит и работает. За счет чего это достигается? Это достигается за счет того, что весь, как я уже сказал, он состоит из таких плит. Вот верх у меня вообще не закреплен, плита тяжелая. А если посмотреть дальше, то все это составляется следующим образом. Плитки стоят одна над другой, и для того, чтобы они не разошлись, это все закреплено металлическими пластинами через пропилы в торцах плитки. То есть плиточки ставятся одна на другую, закладываются металлические полозья, и все это никуда не девается, стоит очень-очень прочно. Так, ставим плиточку обратно. Ой, нечего ей здесь лежать. Да, обратите внимание, плиточки при поставке все были подписаны, поэтому сборка не составит никакого труда. За исключением того, что лучше это делать мужику. Потому что плитка тяжелая. Реально тяжелая. Женщина не поднимет. Теперь по поводу использования. Мне опять же задавали вопрос, как ты его топишь? И можно ли камин использовать в качестве отопительного прибора? Знаете, прекрасно можно. Хотя основное, конечно, значение любого камина обычно это декоративное, а не столько отопительное. Для отопления обычно используют печь. Но вот этот камин, как показала практика, очень хорошо выдерживает именно работу по отоплению. У нас дом порядка 180 квадратных метров, неплохо утеплен, и этот камин совершенно спокойно его отапливает. То есть, если дом не промерзший, если его отопить как следует, прогреть как следует этим камином, то камин может совершенно спокойно держать в доме температуру 20-22 градуса, при морозах снаружи до минус 20. Вот. Ну, расход дров, конечно, здесь побольше, чем у печки. Попробуем теперь его разжечь. Конструкция топки, в принципе, стандартна. Они все сделаны по одному принципу. Это вот чугунный ящик, сверху сделан чугунный. Ну, его трудно назвать дымовым зубом, но что-то типа дымового зуба он из себя представляет. Шибер, заслонка трубы и поддувало. Вот можно здесь открывать, закрывать, регулировать поддув воздуха. Поддувало сделано в зольнике. Все.
Плюс для того, чтобы дрова не вываливались, когда вы откроете крышку, дверцу, здесь еще есть вот такая пластина, тоже чугунная, которая не дает при большом количестве дров, заложенных внутрь, им отсюда вывалиться. Теперь посмотрим, как все это дело разгорается, как все это дело растапливается. Для растопки я открываю шибер, открываю поддувало, потому что нам для того, чтобы дрова хорошо разгорелись, нужно достаточно много воздуха и, соответственно, хорошая тяга. Я сейчас все открыл. Я уже приготовил здесь дрова. И закрываем. Это достаточно простая топка, из недорогих. У нее есть свои недостатки по качеству изготовления. Хотя качество достаточно на высоте, но тем не менее здесь есть о чем поговорить. Не очень плотно в некоторых местах прилегало изначально стекло, пришлось менять шнур. Не очень удобная ручка, но ко всему достаточно быстро привыкаешь. Есть более дорогие топки, у которых есть специальные какие-то вот здесь прорези для того, чтобы стекло не закапчивалось. Здесь этого ничего нет. Поэтому если положить слишком много дров, разложить их неправильно, то через какое-то время стекло может закоптиться. Причем достаточно сильно. Вот. Ну, в общем-то, и это достаточно неплохая топочка, ей вполне можно пользоваться. Ну, сейчас 15:34. Прошло 2 минуты. Дрова понемножечку разгораются. Ну вот, кстати, обратите внимание на клубы дыма. Пока не пойдет нормальная тяга, не начнет вытягивать дым, он будет вот таким образом клубиться. Вот недостатки. Один из недостатков этой топки. Сейчас, пока это все не разгорелось и не вытянуло, дверцы лучше не открывать. Иначе в доме будет очень много дыма. Ну, достаточно быстро сейчас должна пойти тяга, и дым весь вытянет. Ну, вот прошло еще 2 минуты, тяга начала идти, вот видно по огню, и дым почти уже весь вытянуло. Прошло 20 минут. Давайте посмотрим. Вот через 20 минут и все наши дрова, которые мы заложили, практически прогорели. При полностью открытых шибере и поддувале дрова вылетают в трубу. Горят очень быстро, но в то же время они дают достаточно много углей для того, чтобы в дальнейшем можно было заложить следующую партию, и она горела не так быстро. Так, закладываем следующую партию. Вот, кстати, то, о чем я говорил. Вот сейчас я могу смело открывать дверцу, дым в дом не идет. А если открыть его сразу, то дымочка будет прилично. Этого вполне достаточно. Закрываем. Закрываем верхний шибер, поддувало оставляем. Гореть будет чуть менее активно и даст еще больше углей для следующей закладки. Ждем. С момента растопки прошло полчаса. Огонь вовсю горит, причем не очень буйно, поскольку мы закрыли верхний шибер. И стенка, боковая стеночка уже стала тепленькая. Пока не сильно, но уже чувствую, что она потеплела. Ждем дальше. Итак, час с момента, как мы растопили камин. Боковая стенка разогрелась, руку уже не удержать.
Стекло, как вы видите, подзакоптилось. Это к вопросу о том, какие бывают топки. То есть сейчас по прошествии часа мы можем при закрытом верхнем шибере мы можем закрыть поддувало. Кстати, обратите внимание, что как сейчас поведется огонь себя. Оп. Закрыли. Он понемножечку угасает. И вот теперь медленным горением может тлеть несколько часов. Вот примерно вот так работает этот камин. И вот этот разогретый камин, даже когда это дело потухло, когда весь огонь потухнет, будет еще греть часа, наверное, 4. Так что то, с чего я начал, что этот камин вполне можно использовать как обогревательный прибор, пожалуйста, я вам продемонстрировал. Ну и плюс ко всему, он совершенно не потерял своего эстетическо-дизайнерского назначения. То есть посидеть перед таким камином, перед огнем, ну что может быть лучше. Так что если кто-то хочет себе дома завести камин, у кого есть возможность сделать дымоход, очень рекомендую. Очень практичный камин оказался. На этом позвольте откланяться. Всем пока.